Azərbaycan Respublikasının Səhiyyə Nazirliyi, Azərbaycan Tibb Universiteti, Səhiyyə Nazirliyinin Kübra Fərəcov adına Elmi Tədqiqat Fiziatriya İnstitutu və Azərbaycan Uşaq Cərrahları Assosiasiyasının birgə təşkilatçılığı ilə Azərbaycanda Uşaq Cərrahiyyəsi günləri 1-ci beynəlxalq forumunun 2-ci günü Bakıda Badamdar Atel and Residence-də keçirilib. Forumda iştirak edən yerli və ondan çox ölkənin görkəmli elm adamları Səhiyyə kanalına tədbirlə bağlı təəssüratlarını bölüşüb. Azərbaycanda uşaq cərrahlarının Uşaq cərrahlığı forumu, birinci qurultay, birinci forum Respublikamızın tarixində birinci dəfədir olur. Belə bir burada iştirak edən professorlar 10 ölkədən, burada 150-dən çox professor, akademik, digər elmi dərəcəsi olan insanlar çıxış edirlər. Onlar da mənə etiraf etdilər ki, bizim ölkələrdə də bu təntənəli şəkildə bu qədər insanların iştirakı ilə birinci dəfədir ki, belə uşaq cərrahiyyəsi sahəsində forum keçirilir. Bu onu göstərir ki, bizim ölkəmizə olan bu maraq, xüsusilə ölkəmizin son zamanlar əldə etdiyi o müstəqillikdən sonra prezidentimizin apardığı xarici, daxili siyasət nəticəsində dövlətimizə olan o inamın, dövlətimizə olan hörmətin əlaməti olaraq biz də belə bir forumu keçirməyə qərarı aldıq. Bir 450 nəfərə qədər burada uşaq cərrahları gördünüz. Dünən də iştirak eləyiblər, bugün də iştirak eləyiblər, sabah da iştirak eləyəcəklər və əldə etdiyimiz nailiyyətlərlə həm də onların əldə etdikləri nailiyyətlərlə biz bölüşürük ki, bu da bizim gənc həkimlərimizin, gənc mütəxəssislərimizin bir mütəxəssis kimi formalaşmasında çox böyük rol oynayacaq. Azərbaycan Çocuk Cərrahisi Derneği və Azərbaycan Tıp Üniversitesi'nin düzenlediği Çocuk Cərrahisi Günleri, Azərbaycanda Çocuk Cərrahisi Günleri birinci foruma katılmaktan çok mutluyuz. Öncelikle düzenleyen komiteye çok teşekkür ederim. Bilim paylaştıkça artar ve gelişir. Farklı ülkelerden farklı çocuk cerrahisi klinikleri burada. 9 farklı ülke gelmiş. Her ülkenin deneyimlerini paylaştığı bir ortam var burada. Bizler kendi kliniklerimizin deneyimlerini paylaşarak katkıda bulunmayı, başka kliniklerin deneyimlerini de öğrenerek kendi kliniklerimizde kendi bilgi ve deneyimimizi arttırmayı amaçladık ve burada bulunmaktan çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz Azerbaycan Çocuk Cerrahisi Derneği'ne, Doktor Ramiz Bey'e düzenledikleri için. Ayrıca bizi çok güzel karşıladılar. Tabii ki misafirperverlik ayrıca çok güzeldi. O kısmı da vurgulamak istiyorum. Çok teşekkür ederim. Хотим поблагодарить организаторов этого форума за то, что пригласили нас. За участие большое спасибо всем организаторам. Форум проходит очень на высшем уровне. Очень интересные были доклады. Этот форум очень такой конференция для детских хирургов очень важна для того, чтобы обмениваться опытом, для прогрессирования, для роста специалистов, детских хирургов. Во благо спасения детей. Вот. И очень благодарны организаторам, что так, на таком высшем уровне проходит этот форум. Город очень нам понравился, очень красивый город, чистый. Нам очень понравился. Вот мы впервые в Баку вообще-то, но дай бог, наверное, еще приедем. Я Ахмедов Юсуф Махмудович, детский хирург-профессор, завкафедры детской хирургии Самаркандского государственного медицинского университета, член-корреспондент Академии наук и естественных наук России. Вот сегодня мы находимся на огромном форуме для детских хирургов праздник, детские хирургии дни в Азербайджане. Это еще новый шаг в развитии детской хирургии в обеих республиках, в республике Азербайджан и в республике Узбекистан. Я очень горд, рад за наших детских хирургов. Мы обменялись своим опытом, мы
посмотрели опыт других республик и всех стран. Вот Турция была, Азербайджан, Россия. И мы рады очень, что именно в Баку, в нашем городе. Я почему говорю наш город? В первый раз я Баку посетил в 85-м году, когда учился в аспирантуре. Со своим руководителем Яцким Павлом Константиновичем мы здесь оперировали. И вот, видите, волей судьбы я обратно прихожу. Это уже новый город, красивый город. Город красивый, как его люди красивые. Я хочу пожелать всем крепкого здоровья, успехов, удачи в таком нелегком труде. Огромное спасибо за то приглашение, которое вы выслали нам в Узбекистан. Я желаю развития детской хирургии, развития всех показателей в Республике Азербайджан. Я впервые в Баку, когда мы прилетели в аэропорт, видели, что попали в совсем другой мир. Сейчас уже Азербайджан, уже всем слышно, всем видно. Это процветающая страна. И процветающие, и медициной также. Вот сегодня мы второй день занимаемся очень крепко и глубоко с различными ведущими специалистами из России, из других республик, союзных, бывших союзных республик, из республик Средней Азии, как мы единый коллектив обсуждаем очень сложные и насущные проблемы детской хирургии. Детская хирургия – это сложная дисциплина. Вот поэтому, кто занимается именно детской хирургией, можно себя считать как-то сам особым человеком, знающим и уважающим детей. Вот, когда послушаешь доклады из других республик, из других регионов, сразу появляется возможность повысить свой научный потенциал, практический опыт, обмен опытами. Вот поэтому мир сейчас стремительно развивается, применяется, внедряется в клиническую практику широкие новые технологичные операции. Я должен отметить, что детские хирурги Азербайджана занимают одно из ведущих, лидирующих мест среди бывших стран СНГ. С ними у нас расширяются контакты. Азербайджанские детские хирурги сейчас принимают непосредственное участие в обследовании и организации хирургической помощи детям нашей страны. Я представляю Узбекистан и Ташкентский педиатрический медицинский институт, один из старейших кафедр детской хирургии в Средней Азии, и являюсь руководителем детской хирургии Национального детского медицинского центра. Это оснащенный самыми современными достижениями и имеющий возможность провести высокотехнологичные операции во всех отделах, во всех разделах детской хирургии. Вот у нас научные контакты с азербайджанцами, специалистами и в педиатрическом институте, и в Национальном детском медицинском центре. Я думаю, что от таких встреч, от такого конгресса полезно не только для участников и для организаторов также. Мы благодарим гостеприимный азербайджанский народ за такую теплую встречу и на высоком уровне организации международного форума. Xatırladaq ki, ölkəmizdə ilk dəfə təşkil olunmuş Azərbaycanda uşaq cərrahiyyəsi günləri 1-ci beynəlxalq forumu mayın 19-da başa çatıb.